Здравствуйте, автолюбители! Снова у механика Петровича. Сегодня мы поговорим небольшую такую вещь о Черри. Черри Тига 20-21, практически у них ходовка одинакова. Они слезали с Mitsubishi. RAV4 практически по ходовочку. У RAV4 проблем не бывает. Но здесь у нас есть небольшое но. При небольшом пробеге ходовая у Черри Тига начинает довольно хороший износ. И при полностью практически замене сайлентблоков, тяга, стоек стабилизаторов, все это не проходит. Не проходит. А что именно не проходит? Именно стук с задней подвески. Это у меня не первая машина, как говорится, в работе. И практически у всех у них одна и та же причина. Стук с задней подвеской. Итак, вот данный момент, чтобы стук у нас происходит вот в этих местах. То есть сама не стойка стабилизатора, а сам стабилизатор вот этим местом догоняет здесь вот верхнюю часть верхнюю реактивной тягой. Верхнюю реактивную тягу. И от оригинала эта стойка стабилизатора отличается, то что на 2 сантиметра, то есть на 20 миллиметров она короче. И в этом случае торец стабилизатора никогда не догонит верхнюю реактивную тягу. Вот таким моментом все это происходит. При сварке надо что заметить. У нас стойки стабилизатора маленько развернутые. Допустим, вот нижняя от верхней. В среднем примерно где-то под 45 градусов. Это вот хорошо заметно в данный момент. Здесь и здесь. Чтобы укоротить правильно, не обязательно в миллиметры 2 сантиметра укорачивать. Приблизительно. В данный момент я фиксирую в тисках нижнюю часть стойки стабилизатора, с верхней я сейчас обрезаю. И обрезаю особо. Не так просто. Итак, мы имеем стойку стабилизатора. Я вам так рисую ориентировочно, схематично. Это у нас под наклоном чуть-чуть. Вот стойки стабилизатора. Что мы делаем? Мы режем ее под наклоном, в среднем под 45 градусов. Вот это расстояние будет у нас 20 миллиметров. Вот это расстояние. То есть мы вот так вот пилим. Вот так вот пилим. После эти две детали соединяем вплотную и производим шов, соответственно. Все это дело заварим. Что я сейчас в данный момент и буду делать.
Так, дадим время небольшое, чтобы отстыть, потому что здесь у нас пластмассовые чашечки стоят, как говорится. Дадим чуть-чуть отстыть. В данный момент я здесь еще снова уже с той стороны заварено. Максимально попробовал заварить. Сейчас вырезал, перевернул и сделал вырез более большой, чтобы сваркой снова сделать шов. Но уже у нас получается полное сечение, я буду заваривать на полное сечение металла. Это будет гораздо крепче. Вот и все. Ну, вот такая стойка стабилизатора. Сейчас маленько обработаем и все. У нас она пойдет в ход. Вот такая стоечка стабилизатора. Сейчас будем готовить следующую стоечку. И вот она у нас уже стучать не будет. Даже в том случае, если стальные блоки даже чуть-чуть расслабятся у реактивной тяги или же продольных рычагов, или же у стабилизатора, у тяги стабилизатора. Ну что, кому очень понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь.